Да, да, такое... У нас меньше всего было нехорошая ситуация, наверное, так оно mm -hmm. и... Это не Константиновка, правильно, тоже, что они Константиновка тоже как-то в стороне. Да, так, считайте, маяют дружки в дружкивки э, то есть, за маяют суды. Да, маяют, маяют, да. да, да как он sneller. меня устраивал. 생각. Ну, конечно, во время этой <laughs> нехорошей ситуации он себя, может, и правильно повел. всем Ну, это ваше файлов. Бизнеса, у него все рынки в городе, его папа. Вот президент наш хороший. але все время забыла все за людей. Та ні, ніхто так не, не каже. Потому, что, давайте чесно, хто із нас що президент у нас хороший? Да. Мы президента В зв'язку з тим, що можна було швидше вибрати, іначе политика, щоб просто йому більше... дати да. якісь зобов'язання. В целі більше кредита, чем. Да. чем Наступного року ваще. може бути інший. Так само, як ми можемо переобрати. Це таке. Гроші на це, звичайно, теж не хочеться тратити постійно переобрати. Але з, з другого боку, надо будет, ну, это да, надо будет... Это сразу. Если не устраивает. просто здесь такая політика. Ви когда говорите, що ми никому не нужны. Вы ни про кого говорите, как никому, вы нам нужны. Просто мы помочь вам не можем. Я же говорю, один 300 человек, я не помогу. А 300 человек уже смогут помочь 300 человек. Почему мы вот это вечер сказали, приносите хоть по крошечке. вам уже будет легче. А тот президент, который у нас, мы его сами выбрали, дали вам будет доверие, он с этим не справляется, у нас война идет. И сейчас просто, если вы будете ругать президента, а в его лице всю Украину, то это тоже неправильно. То есть вы обозняетесь на всех, вы обозняетесь и на нас для тех кто живет в своих квартирах да, в тепле, с теплой горячей водой и так далее ну, я живу с горячей водой, а вы можете идти по помыть мне уже стыдно а вы меня еще больше там вот ты говно ты такой, ты сидишь мы никого не нужны зачем вы нас сюда приглашали мы же это все на себя принимаем и когда вы говорите, что Украина вот лучше бы в Донецке остались среди бандитов надо понимать, что ДНР ну, я думаю, что это все поймут со временем даже тех, кто был за ДНР что кто Это власти? сбор плотных да, да. зэков, да, алкоголиков, ждали алкоголи... вышли... автоматы. Они, когда у нас а -а -а. в Славянске начинали подниматься, там же полициям был виден контингент. Я их 10 лет не видел. Они Нет. вылезли откуда непонятно. То ли с тюрьмы вернулись, то ли вылезли из подвала. Там Нет. же опять в тюрьме По выпускали убийц, насильников, рецидивистов. Да, смотри, мы не будем сейчас уже там. Зачем нам? Это их проблема. Они там банду банду создались, ну, этой бандой Надо как-то бороться. Да. И вот люди получились заложниками всей этой борьбы. Вот когда бомбили славян, да, кто говорит, бомбил украинский, кто бомбили бандиты. Я не хочу знать, кто бомбил, и как узнать это будет до конца очень тяжело. Почему? Потому что я в Славянске, когда три месяца пробыл под ними, я уже был готов вызывать огонь на себя. Я бы уже залез в подвал и сказал, бомбите мой дом, потому что там сидят бандиты. То есть, у меня я... сейчас так в Донецке товарищ То есть, тоже. Да, говорит, я, То есть, я боялся больше было. всего, что меня просто бросят. Я приезжал в изюм, ругался с ним, почему вы не идете? У нас нет приказа. И вот меня это, я больше всего боялся, что границу проведут в Харьковской области. И я не смогу жить под бандитами. Мне все равно надо будет бросать все, и дома, и бизнес, и все остальное, и ехать, как вот вы сейчас, в никуда. Потому что будущего нет там. Донецкий, Луганский. Если сейчас решат эту территорию оставить им, то там будет Сомали. Там будет беззаконие, там будут Серая градусы, зона. Да. Там будут постоянно теракты, взрывы, нас, какое-то насилие. Там, там, там не будет жизни. И нормальные люди это понимают. И вот там прячутся все зеки, там прячутся все преступники, которые уходят от закона. И, правские, дали шанс, и российские. Да. И вот они туда свалили. Я не знаю, что им, и, если не выйдут на большую землю, сразу посадят первую или в сетки поставят. Поэтому они там сидят, как в укрытии. Да, у них уже свои, выхода нет, они многие это понимают тоже. Вам не надо сейчас предъявлять никому претензии, вам надо пытаться, логически даже, не из того, я понимаю, что эмоции, но надо самим собраться в кучу сказать. Вот ДНРовцы, вот сидят э, украинцы, да, то есть есть кто у вас там, я уверен, что у вас есть половина за ДНР, половина за Украину там. Так Ложит, вот честно. вам надо взять и помешаться между собой, и рассаживаться в разные углы. А вот здесь один... Один-1-1-1, чтобы, чтобы вы перемешались. И вообще перестать об этом разговаривать. У вас сейчас одна беда, у вас сейчас дети голодные, у вас сейчас болеют люди. Если вы сейчас будете спорить о политике, это все трясется. Война рано или поздно закончится. Кто-то поймет свои ошибки, кто-то не поймет их никогда в жизни и умрет несчастно. Всю жизнь будет мучиться, что он живет среди врагов. Но вам сейчас другие проблемы. Ваши дети, которые должны расти здоровыми, нормальными, а не хронически больными. И которым не надо там забивать голову, бог знает чем, что это дядя плохой, он хочет тебя убить с автоматом, а это нет. То есть, как бы, когда дети говорят, дети, родители говорят, у меня ребенок уже во сне там просыпается, пугается, писается. Так вот, ребенок писается не того, что он слышит взрывы, а потому что ему об этом каждый день говорят. Что вот тут тетю Нюру убила, а он посмотрел, вот, патрон, она уже холодная, и ребенок действительно в каком-то там уже моральном напряжении. А когда вот у нас дети были, нас бомбили славянскими. И они бегают по двору, где-то что-то пахнет. Они этого не понимают, если дети маленькие. Если им об этом постоянно не напоминают. Они вообще думают, это фейерверки. Да, да. И по большому счету, вот не надо детей в это втягивать. И самим им нарушать психику. Те же ДНРовские мамы там ходят и говорят, о, смотри, пошли убийцы украинские. Они детей едят, они там что-то... Ну зачем ребенку взять? загружать с самого начала, с да? самого детства. Только... все зависит от общества, от родителей. Да, поэтому что? Да. Надо забыть обо всем. Пытаться только сейчас э, выжить, главное, в эти первые недели, пока вы устроитесь. А дальше начинать устраиваться. Не надо мечтать о завтрашнем возвращении домой. Мы не знаем, когда вы вернетесь, и вы не знаете, и будет ли куда возвращаться. Поэтому жить надо сейчас, полноценно. То есть начинать искать себе работу, начинать улучшать все жилищные условия. Вы не сможете все между на пансионате, где вам будут там чуть-чуть топить. Начали зарабатывать, нашли хорошую работу. Есть возможность снимать квартиру. Сняли квартиру. Сняли на твоих, на твоих квартиру. Живете, ни от кого не зависите. Где-то там покупаете какую-то мебель, телевизор и так далее. Потихонечку обживаетесь. То есть вот как-то так. А если вы будете сейчас кричать, что нам никто, никто ничего не дает, только вам сюда уже ехать не будет, мы там будем лучше в подвале убирать. Во-первых, вы в людям делайте хуже. Потому что хуже смерти все равно ничего нет. Пока вы здесь есть какая-то надежда жить, а там надежды уже нет. Там разбомбят рано или поздно все, всех все бросят и будут пусты. Надо и перевозить людей оттуда-сюда. И сидеть по возможности. У нас очень много заброшенных домов, больших пятиэтажных, которые можно отремонтировать. И для этого надо опять-таки заставлять наше правительство, даже наш славянск, устраивать митинги, поджигать колеса. И для этого надо, чтобы люди собирались. Если пять человек подожжут колеса, их закроют в тюрьму. Если 500 человек подожжут колеса, то к ним придет губернатор. Вместе, один-то никто вместе. Конечно, поэтому объединяйтесь. Объединяйтесь, создавайте какое-то... У нас есть общество переселенцев, у нас есть гуртом «Славянство», у нас есть гуртом «Дружков». Вступайте в эти организации, заходите в «Контакте», в «Фейсбуке» есть эти группы. Нам понаходили, еще, не понаходили? Надо понаходить в интернете, не сидеть там и, и в игрушки играть. А вот находить те группы, которые занимаются объединением людей, объединиться все. Подтянуть две-три организации. Вы приехали, вышло 2-3 организации с вашими проблемами. И подняли этот вопрос. И заблокировали тут же исполком. Не дадим вам работать, пока не решите этот вопрос с обеспечением. То ли едой, то ли жильем, то ли еще то Никто из нас, опять-таки, не застрахован от того, что будет с нами завтра. Поэтому, ну, конечно, уже бы пережили, но это может быть немножко больше вам помогу вас понимать. Да, что в есть такие люди, которые этого не переживали, которые выехали вовремя, да, перед тем, как все начиналось. Вот куда там побили в Святогорске, еще где-то. Вот где это все закончилось, вернулись. И дальше занимаются бизнесом, на всех насрали. И есть такие люди. С собой, естественно. Я привез там подвозники, для маленьких детей, да, вчера да, мне сказали, что до 7 лет, ой, человек до два да. я же не знал, что там есть дети еще там два годника, полтора гонька. Рудничкам принесем, чтобы было там что-то. Да. Ну и по большому счету они да, тоже ни копейки стоят, подвозники, а я ж не все могу. То есть я привез, подходит девочка, да можно я возьму, да можно я возьму то. А я не могу искать жениться. И может быть она взяла отнесла эту упаковку, себе положила под подушку, никому не отдает, да? Ей может хватит там на месяц. А у кого-то ребенок висит уже сейчас. И мама, -мама какой-то человек все поделилась. Вот, со всеми. вот. Поэтому надо мама делиться. Да, всем говорить, что девочки приятно. А мне а, а женщина подходит Ира, что ж ты делаешь? Ты же себе греби, себе. Мама говорит, да что же вообще же не Поэтому да, поэтому надо говорить тем, кто грибе еще. На всю жизнь не нагребетесь. А Сейчас... то многие мешками тут же сказали, говорю, а мы домой десять, говорю, да было бы куда везти. Говорю. делитесь, да. говорю, пока есть возможность. Вот у нас с такое, вот у нас везде такое везде. отношение, как у беженцев, так и у солдат, кстати, чтобы вы знали. У нас солдаты, вот мы привозили фильтр, но не мы, а со Славянской люди собирали деньги и привозили фильтр для очищения воды на короче Он стоит, что было 400 тысяч. Такое, что можно служить воду пить. И вот только прошла, прошла, ротация, приходит следующий, говорит, помогите, у нас нету питьевой воды. Так уже Какой фильтр? Ротации, то есть они ротация, увезли вместе с собой фитнес. То есть вот как бы те домой везут, и эти домой везут, все хозяйственные у нас. Поэтому вот волонтеры по сто раз в одно место одно и то же возят. а что там сейчас с водой на Карачуне? не, не знаю, и они меня попросили печки. Нам Кременчук помогал буржуйки или, буржуйки, или какие? Да, а, У нас есть одна буржуйка в Краматорске. Обращайте буржуйки. Ну, четыре буржуйки заказал, а мне уже Томичу говорит, Вася, ну, ты ну, бери хотя бы какой-то листочек с печати своей нашей, что они получили безвозмездно. Ну и нам скидывай, чтобы мы хоть понимали, что вы там не торгуете буржуйки. Mm -hmm. Ну, действительно, как бы разные же перегибы. Если я говорю, ребята, ну найдите какого-то из офицеров, у кого есть штампик там. и же подразделение. Поставьте просто штампик, напишите, что у вас безвозмездно взяли 4 буржуйки, и все. Значит, сейчас я узнаю, перезванивай через час, все, с буржуйками не надо, уже вопрос решили. То есть, как бы, вот это дело такие, вроде и надо буржуйки, а штапик ставить не хотим, да? Тебе вопрос.